Всем привет! Наш день сегодня начинается вот такой. Странный. Он у нас... То Ляна, то мама чихает, то я. Говори, Лян. Ты что-то хотел сказать? Мама нам купила грибочки. Ну, Тебе Ляне купила, грибочки, да. а мне красный творог. Спрячь. Да, наверное, кто-то уже помнит эти штаны, где была маленькая такая дырочка. Она мне их не дает выкинуть. Никак не дает. Вообще. В общем, девочки сидят, кушают. Которая стала уже большой. Да, я показывать не буду. Ну, вот, В общем, сегодня вот весь день у нас начала Алисия чихать. Нет, Потом... сначала ты несколько раз чихал. Здесь сидел за компьютером. Разве не ты была первая? В общем, ладно, неважно. В общем, мы сегодня с Алисией целый день чихаем. Я чихаю, у меня еще и слезы текут ручьем. В общем, непонятно что у нас. И мы решили, что мы сегодня будем сидеть дома. И мы едим гречу. И да, эти детки едят гречку, кушают. В общем, не знаю, чем будем сегодня заниматься. Пока сидим, девочки кушают, я телевизор, естественно, смотрю. Другой фильм, потому что уже Склифосовский. Ну, Склифосовский, да, кончился у меня. Ну, в общем, вот. Приятного аппетита. И всем, кто кушает. И подничает. Ну, вообще кушает, завтракает, и не знаю, может, кто-то уже ужинает, смотря в каком городе. Ну, наверное, в каждом городе разное, в каждой стране разное время. Поэтому всем приятного аппетита. У нас там салон красоты происходит. Девочки сели делать себе макияж красками. Как всегда, Бубич сидит, смотрит. Потом, наверное, его будет опять... Надо будет отмывать. Ладно, отворачивайся, потом покажешь. В общем, красится что-то. Что-то будет интересное. И раз, два, три. Ну, показывай, Алисия показала. Ну, Коляна, на меня смотри. А что ты говоришь? А теперь Алисия. Я забыла главный штрих. О боже, напугала меня. Я Какой? забыла. Ждите. Я забыла главный штрих. Ляночка, а почему ты только губы накрасил? Нравится? Да? И все? Все, я уже. Чего? Стираю. Стирать уже? Где салфеточки? Вот салфеточки. И что будешь потом делать? Куколки играть. А я не снимаю там. Только твое личико. Все, теперь я готова. Ну давай. Я думала, ты стрелки будешь рисовать. Они сегодня делали бассейн для кукол. Я забыла заснять. Ну, там уже бардак. Куда ты салфетку положил? Ну, тут и есть пакетик. Положи вот сюда в пакетик лучше. Не смотрите. Там любовь. Любовь. Сейчас все заплачут. Действительно. Я не буду снимать куколок. Я не буду снимать куколок. Все, теперь можешь куколок снимать. Я готова. А сегодня даже постель не заправляла, потому что валяюсь целый день. Раз, Чихаю. 2, 3. Ой, Ляночка. Класс. Красиво. Очень красиво. Очень здорово. Я еду. Я там не снимаю, тут только твое лицо. Я еду. Здорово. Теперь в куколки будете играть? Тут кровать. Ладно, давайте. Девочки сели рисовать. Художничают. Ну, я снимаю на камеру. Да.
Зайка. Все равно я еще плюс сделаю... Знакомьтесь. Знакомьтесь. Это Черняша. Румяша. Кто? Черняша. А, черняша. В общем, этого мишку. Дай. Лиана, дай мишку. Этого мишку. Вот, плохо видно. Вот, сшил мой братик мне на день рождения. Он тогда ходил в 1 класс, по-моему, если я не ошибаюсь. Сам вручную сделала такого мишку над носиком. Не заметила. Над носиком пришить будет. Тут творчество.